Страхований другим номером. Подає рятувальне коло потерпілому. Допомагає одійти рятувальне коло потерпілому. Один два рятувальники підстраховують домов. Запускал его, Александр Вальденевич. Вот подожди, подожди, давай сейчас. Все, Я снова вижу, как валит На место выходят рятувальники с рятувальницей у Малый надавный, что-то в среднем. Тащи! Тащи! Рятувальники снарядами не проверяем. Дыхание есть? Нет. Зрачки. Одежду разрезаем. Вытеряем одежду насухо. Начинаем реанимацию. Разрезаем одежду. Ищем дух. Вытираем. При Анализ сердечного ритма. Оцениваем сердечный ритм и в зависимости от ритма, если есть фибрилляция, даем разряд для фибрилляции. его полонький дрон транспортує рятувальну торку интересно тут она вовенера дрона сейчас рятувальник може не втру, может не доміща проводить втру, тому ему за допомогою дрона скидається рятувального тоска потерпілий зафіксувався рятувальнику помогає выйти з води تو واه واه يا کي نه ٿا سامو وڃي Часть учений э, закончена, вы смогли увидеть методы спасения на льду, как работают спасатели будет вторая часть. Группа спасателей будет выходить на лед и будет раздавать памятки для рыбак рыбакам. Если у вас есть желающие, которые хотят пройти вместе со спасателями, пожалуйста, приготовленные спасательные жилеты. Обязательно выход на лед только в спасательных жилетах. И со спасателями вы сможете пройти группе рыбаков, если у вас есть желание. Можно пару вопросов. Да, вот по да пожалуйста. Процесса спасения есть какие-то нормативы? За, за какое время это нужно сделать? И вот эти все медицинские приборы. Что там вообще? Как процессы, могу, пишите, сказать, могу сказать следующее. Если человек ушел под воду, через 7 минут начинаются необратимые процессы. Поэтому если в течение 7 минут мы успели выдернуть его из воды, если, если он тонет, тогда у нас есть шансы, о том, что он будет живой. В противном случае уже, вы видели, приходится вызывать водолазов, которые уже выполняют... Оперативную работу. Получили информацию через час после того, как это произошло. Естественно, что оперативность реагирования очень зависит от времени и качества переданной информации. Поэтому, если уже выходите на лед, то по крайней мере хотя бы рядом со спасательной станцией, чтобы мы могли быстро отреагировать. Какие а? упражнения отработали вот сейчас, ребята? Можете перечислить, пожалуйста. Я ну, прежде всего, проведение спасательных работ при помощи спасательного круга, при помощи конца Александрова, при помощи самозабрасывающегося э, линия, э, работа водолазной группы, работа группы с плотом со спасательным плотом. Э, кроме этого, были продемонстрированы методы самоспасения, как правильно выбираться на лед. Хочу э, обратить ваше внимание, когда человек идет по льду и он провалился, важно, чтобы вы возвращались по тому же пути, по которому шли, потому что там самый твердый лед вы уже по нему прошли. Поэтому... Не, не паниковать не кидаться из стороны в сторону абсолютно спокойно вот как показывали наши спасатели спокойно легли себе на спину и вернулись на то место по которому вы возвращались они заворачивают самое главное что нам нужно сделать нам нужно согреть пострадавшего прежде всего и если у него есть остановка дыхания оказать методы связанные с массажем сердца и искусственным дыханием. Медики выполняют работы по реанимации в случае, если нет, человек находится не в сознании, они выполняют первые методы по реанимации для того, чтобы его как можно быстрее доставить до лечебного учреждения. Заворачивают в специальную термофольгу, она двухсторонняя. С одной стороны она желтого, с другой стороны белого цвета. Белая сторона согревает, желтая охлаждает. Поэтому это специальная термофольга, которая предназначена как можно быстрее согреть пострадавшего. Для проведения разведки и для проведения видеосъемки и для работы с термокамерами и для вот таких работ по, заброс, по забрасыванию э, спасательных концов. А скажите, а это у вас один есть или, или сколько есть? Их? Пока вот есть один, но в действительности на каждую на каждую спасательную станцию нужен по, по, как минимум по одному такому дрону 10 спасательных станций. Я не, не владею такой. А угу. сколько людей на станции как вообще следить за рыбаками? А ну, возможно, а возможно, на момент данный... мы с вами находимся на водолазно спасательной станции аварийно-спасательной службы КМД. А, здесь э, на, э, служба организована на круглосуточном дежурстве. Постоянно два спасателя находятся на круглосуточном дежурстве. Здесь же есть водолазная группа, которая находится на дежурстве. Кроме этого... Здесь рядом на Выжгородской находится на дежурстве наша аварийно-спасательная служба. В случае происхождения чрезвычайной ситуации первыми реагируют эти два спасателя и дальше в течение 10 минут на усиление приезжает сюда еще группа спасателей, как минимум в количестве 6 человек. Это механизм реагирования нашей аварийно-спасательной службы. Дальше сюда подключаются спасатели Державной службы специально чрезвычайных ситуаций. Они расположены здесь в двух километрах в соседнем заливе. И служба 103 медицина Можете сказать, когда наиболее небезопасный лед? В период. А можно, Андрей Геннадьевич, скажу? Да, да, да. Тут нам все говорит. Начальник главного управления. Наиболее опасный период – это только становление льда. Это самое опасное. И уже будет весной, когда лед начнет Толщина, я, где, менее 10 сантиметров. А, на весне, или, когда на, на, на температура до там. Э, Сейчас лед э, при 20 градусах набрал достаточную прочность, и даже если будет плюсовая температура, он не будет. А, а э, сколько дней нужно приблизительно от плюсовой температуры ну, В зависимости лёд... от температуры, какая будет температура на улице, так можно будет это судить. В данную минуту лед достаточно прочный. Зачем? вероятность провали А скажите, должны ли рыбаки сообщать, что они выходят на лед, если за пределами на По логике вообще должны, но вы Тут понимаете, что определить быть? все места, где Давай. они выйдут очень сложно. Тем более вы сами слышали, что время для того, чтобы оказать помощь. И все минуты есть, человек ушел под воду, и он находится под водой. На воде он может находиться гораздо больше, если он тепло одет. Там в течение 40-50 минут он может находиться над водой. Были случаи, мы там и через час пытались человека спасти. То есть это все зависит от того, какая на улице температура, как он подготовлен к этой своей рыбалки. куда Можно представить еще раз на камеру. Начальник головного управления ДСНС Украины в месте Киеве. Скажите, а вот эти люди, которые погибли за это пожалуйста, который погиб, он сколько провел на воде? Значит, нам сообщение поступило через час, того, как он провалился. Значит, их было трое, двое самостоятельно выбрались, а один остался. А в Украине как на данный момент не могу. Вам сказать, а По Киеву, сколько по сколько Киеву один погиб, что вот этот куханов. Это вот, она... да, земля... ну, опять от толщины льда зависит, потому что э, мы уже когда есть опасность, начинаем предупреждать ежедневно об этом. Естественно, что и, и желание выйти он может слушать, может нет. Вот в этот момент, когда лед становится тоньше, наиболее опасно. І человека далеко від берега це теж задає обвільне трудності при спасите. Сама затрачається, в чотири рази больше, ніж на воздух. Якщо зараз ми з вами знаходимося на повітрі, ми холодимо по стопу. Коли людина опиняється в цій холодній води, то він мовновето починається по всьому тілу розходити холодження. Тому утриматися більш-менш довше воді людина не може. Давай. Спасибо. Семь сантиметров можно выходить на. Это, на а если человека. у вас группа такая сидит большая, как сколько должно быть сантиметров? Ребят. Прежде чем выйти на лед, убедитесь что в том, что стоит устойчивая морозная погода, что стоит она не первый день. То есть э, темпер... толщина ледового покрова должна составлять ну, минимум, относительно минимум 10 сантиметров. То есть э, не, не старайтесь не скапливаться в большие группы то есть вести себя осторожно иметь при себе элементарный набор спасательных средств крепкая веревка э, желательно спасательный жилет или хотя бы какие-то вещи которые поддержат плавучесть например пустые пластиковые бутылки и так далее беда и вы провалились э, постарайтесь не паниковать громко э, либо же жестами привлекать к себе внимание звать на помощь это увеличит ваши шансы на спасение э, по, постарайтесь скинуть себя мало и если случилась беда, и, так, и вы оказались в проруби, то есть вы провалились под лед, постарайтесь не паниковать громко, привлекать внимание, звать на помощь. Это увеличит ваши шансы на спасение. Далее постарайтесь скинуть себя максимум лишней одежды и снаряжения, которое в данном случае вам не помогает, только наполняется водой, пропитывается и утяжеляет вас. То есть она тянет вас на дно. И постарайтесь выбираться боком, спиной в том направлении, откуда вы пришли. То есть на наиболее толстый лед по-пластунски от по Постарайтесь откатиться от места разлома и по-пластунски от как можно дальше на безопасное расстояние. Брусило, а, Речка такая небольшая, очень на спину. Угу. У меня для этого, есть. И есть. Есть такие штуки. Так все а. хорошо. А какие лиц знаете, по-моему, будут? Ну, хотя бы сантиметров 7. 7. 7. для одного человека. А для ну, 7 уже безопасно. Это для одного. Да. Я... Да. Это правильно. А для группы людей? Ну, 10, 12. 12-15 Ви це забираєте сьогодні. водолази рятувальники головного управління ДСНС України у місті Києві разом з рятувальниками Канда провели спільне навчання на кризі, де було продемонстровано рятування людей на кризі. Також були проведені профілактичні заходи з рибалками, які знаходилися в оболонському в оболонській затоці, де їм розказували і показували, як себе потрібно вести на кризі.